Перва Аліна. На конкурс діти читають стихи. Мой дід. Тетяна Шапірова. На груді ордена, на висках седина. Дід мой часто войну вспоминає. Защищав он страну, защищав до конца. І сльози на глазах не скриває. Был отважным бойцом, был всегда молодцом. Юный был, и красив, и добр. Он сражался в боях, на себе испытал то, что враг и коварен, и злобный. Ранен был и не раз, и в атаку он шел. Смелый был, и отважным он ночью. Да, он мир приближал, да, он мир приближал. За победой он шел днем и ночью. Я на деда гляжу, что я деду скажу? Я его обниму, да покрепче. Нам с тобой хорошо, нам с тобой хорошо, нам с тобой светлее и легче. Птицы звонко поют, звенеет листва, мир прекрасен, коль мир на планете. Я тобой горжусь, я тобой горжусь. Как все добрые люди на свете. На груди ордена, на висках седина. Солнце весело, радостно светит. Ты за мир боевой, ты его приближал, чтобы счастье царило на свете. Деда я обниму, с ним я рядом пойду. Приближал он геройски победы. Поцелуй его и спасибо скажи дорогому ему деду. Ну а ветер гудит, ветер песни поет, и слеза на глазах набегает. А война далеко, а какая она? Хорошо, это дедушка знает, что за красочный день и красив, и хорош. День великой и трудной победы. И вам низкий поклон, наш вам низкий поклон. Вы живите, пожалуйста, деду.